Всем привет, дорогие друзья! И сегодня у нас вот такой вот пациент с скрипящим колесом. В диагностике выяснилось, что суппорт был зажатый, так как пальцы не обслуживались, скоба суппорта не мазалась, не чистилась, ничего такого. Соответственно, повышенный износ. Скрипуны начали задевать об диск, издавая неприятный звук, сигнализируя об износе. Это все дело промазали, заменили. Со второй стороны такую картину мы не наблюдали. Там колодки могли бы еще ходить, так как с этой тоже. Но необслуженные скоба дает свои результаты. Поэтому при каждой замене колодок попросите мастера обслужить скобу. Пусть это будет чуть-чуть дороже и времени чуть-чуть подольше, но зато вы обезопасите свои колодки от повышенного износа. Ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал.